Внимание! Крушение «Авроры» неизбежно. Всему персоналу покинуть корабль. Запуск через 3, 2, 1. Вы получили легкую травму головы. Это можно считать оптимальным исходом. Данный КПК был перезагружен в аварийном режиме с одной директивой: сохранить вам жизнь в инопланетном мире. Пожалуйста, прочтите подробные советы по выживанию в базе данных. Удачи! «Аврора» получила повреждение корпуса на орбите. Причина неизвестна. Признаков жизни людей не обнаружено. Кислород. Медь – жизненно важный компонент всего электрического оборудования. Вероятность вашего выживания только что возросла с ничтожной до крайне малой. Комплекты проводки на основе серебра – это важный компонент многих модулей жилища. Обнаружено отложение серы в местных пещерных системах. Сера – важный компонент ремонтного инструмента. Кислород. Кислород.
Синтезирован новый чертеж. Синтезирован новый чертеж. Спектроскопический сканер может быть использован для составления чертежей на основе собранных технологий и записи инопланетных биологических данных. Самосканирование завершено. Жизненные показатели в норме. Продолжаю наблюдение. Синтезирован новый чертеж. Жизнь на данной планете произрастает в необычайно уникальных и разнообразных экологических биомах. Рекомендуется дальнейшее изучение. Кислорода стал. Синтезирован новый чертеж. Смазка необходима в строительстве транспорта и энергоустановок. Оружие было удалено из изготовителей спасательных капсул после резни на Абраксис Прайм. Исключение – нож.
Вторичные системы капсулы работают. Запущена полная диагностика окружающей среды и вывод результатов в базу данных. Кислорода стоп. Обнаружено повышение уровня радиации. Тенденция соответствует повреждению ядра привода «Авроры», полученного во время крушения. Синтезирован новый чертеж. Синтезирован новый чертеж. Сканеры ближнего действия предполагают, что данный травяной биом поддерживает обширное биоразнообразие и соединяется рядом небольших пещерных сетей. Открыть новый организм.
Открыт новый организм. Инопланетные формы жизни могут иметь неожиданные характеристики и сферы применения. Использование инопланетных ресурсов – испытанная стратегия выживания. Кислород.
Синтезирован новый чертеж. Синтезирован новый чертеж. Синтезирован новый чертеж. Синтезирован новый чертеж. Кислорода стоп.
Кислорода оста... Синтезирован новый чертеж. Кислорода оста... Сканирование показывает расположенный неподалеку вход в пещеру на глубине 90 метров, ведущий в неизвестный экологический биом. Для тех, кто привык к синтетической еде, вполне нормально испытывать отторжение от мысли о поедании туш животных. Не забывайте, люди выживали таким образом на протяжении многих тысячелетий. Вы тоже сможете. Осторожно. Продолжающееся разрушение ядропривода Авроры может вызвать квантовую детонацию. Продолжаю наблюдение.
Кислорода стало. Кислород. Синтезирован новый чертеж. Строитель предназначен для постройки жилища, способного выдерживать экстремальные условия окружающей среды. Синтезирован новый чертеж. Открыть новый организм. Открыть новый организм. Открыть новый организм.
Открыть новый организм. Синтезирован новый чертеж. Попробуйте замаскировать вкус неприятных видов мяса при помощи соли или местных трав и специй. Изготовитель способен приготовить мелкие организмы, удаляя костную структуру, телесные жидкости и внутренние органы, таким образом делая их безопасными для потребления человеком.
Морской глайдер увеличивает вашу эффективную дальность исследования. Пожалуйста, не забывайте собирать припасы для долгих путешествий и всегда оставайтесь в пределах 5 километров от ближайшей спасательной капсулы или жилого модуля.